Сейчас я расскажу о полыни. Видите, вот она состоит из таких бубочек, да? Из таких бубочек она состоит. Вот нам нужен стакан. Я вот эти бубочки, вот 3 штучки, отламываю, бросаю в стакан. Заливаю кипятком. А теперь я расскажу о полыни. Что я раньше знал о полыни? В принципе, я никогда особо ничего о полыни не знал. И всегда ее использовал только для того, чтобы травить паразитов в клетках животных, в будке собаки, так как она прогоняет хорошо клопов, блох. Просто раскладывал ее в будке там, или вокруг клеток кролейщи, вокруг мест, где спят кошки и так далее и тому подобное. И полынь отгоняла всех этих паразитов. И так вот однажды я пошел собирать полынь. Полынь нужно собирать тогда, когда она вот в таких цветах, вот такие бубочки, да, желтые на ней появляются. Тогда ее нужно собирать. Пошел собирать полынь, долго ее искал, не мог найти, и вижу, какой-то мужичок собирает полынь. Ну, мне захотелось узнать, а для чего же он ее использует. Потому что наверняка у каждого есть какие-то свои моменты использования этой травы. Вот, подошел, и он говорит, что он вообще академик, врач, всю жизнь проработал в больнице, сейчас уже давно на пенсии. И он сказал, что он полынь использует, и начал там перечислять для чего. Я запомнил 2 вещи, они мне запали в душу. Это сильное противоангинное и противогриппозное средство, и средство, которое удлиняет жизнь. Во-первых, он сказал, что ему без 2 лет 100 лет без 2, то есть 98 лет, что меня очень удивило, потому что на вид ему было 40, ну 45 максимум, то есть обычный мужичок. Я даже не знаю, может быть на самом деле он и есть мужичок, но вряд ли люди так шутят. Но он похож на мужичка обычного, на обычного дядьку, хотя сказал, что он уже почти 100-летний дед. И он сказал, что он всегда изучал полынь, она на самом деле никогда особо ей человек не уделял внимания никогда, и он говорит, что нельзя найти каких-то там трактатов о пользе полыни, но подчеркнул, что это неисследованная трава, натуральный природный антибиотик, который человек не научился еще по назначению использовать. Он, для того чтобы не болеть, он каждый день заваривает вот так вот полынь. Он сказал, что 2-3 вот этих вот бубочки, да, и бросает в кипяток и просто пьет как чай каждый день. Это он мне сказал, что каждый день. И он никогда не болеет. Ни гриппа у него не бывает, ни там с насморком. Что скажу я о себе? Ну, поэтому он живет тоже долго, потому что раз антибиотик там сильный, то убивает много гадостей в организме человека. Что скажу о себе? Я уже успел понаблюдать за действием полыни. 3 года прошло с того момента. Пью я полынь точно не каждый день, не каждую неделю и даже не каждый месяц. Так завариваю, да, чай? Но иногда, то есть изредка пью. Но все равно я хочу сказать, может быть это только мой случай. Обычно я каждый год там несколько раз в год болею гриппом, сопли у меня там, насморк, температура.
Вот 3 года я уже не болею. Я полагаю, что это польза именно полыни, потому что больше ничего другого не принимаю. Буду дальше наблюдать за действием этой травы. Вы можете узнать о ней больше где-то в интернете и сами принять решение, нужна она вам или нет. Но подчеркну еще раз, что вот мой личный опыт и опыт того человека, с которым я пообщался, вот свидетельствует о том, что она действительно имеет сильное воздействие, положительное, по крайней мере, на организм человека. Как она будет помогать вам, нужно ли вам будет, чтобы не болеть, принимать чаще ее, чем мне, да, это уже смотрите сами, там, поэкспериментируйте. Моя знакомая диетолог тоже кое-что рассказала о полыни. Она сказала, для того, чтобы очень жирные блюда не наносили большой вред организму, целесообразно чуть-чуть подсыпать туда полыни. Ну, буквально тоже такую же одну бубочку там срывают, разминают в пальцах и рассыпают и там размешивают во время приготовления именно еды, что вроде бы вот вредное воздействие жира сводится к минимуму в таких случаях. Ну, я пробовал. Главное хорошо растереть в пальцах полынь, потому что если кусочек где-то вам попадется в пищу, то он будет даже уже проваренный, он будет все равно горчить, очень хорошо надо растирать. Но то, что запах дополнительный пряности дает блюду, это однозначно тонкий аромат. В общем, будьте здоровы, надеюсь, я вам чем-то помог. Удачи!